NIP, Nobody is Perfect, это московский Quake 2 клан. Я в него, я не знаю его истории, я не был у истоков, я в него попал при этом достаточно случайно, засветился на одном турнире по Quake 2, и там как раз были НИПы, они победили, это было главное событие, но я там тоже себя проявил, и меня позвали в этот клан. Я, конечно, впервые попал в некую организацию по Quake, тогда это был, конечно, другой, не то чтобы уровень, вообще другой смысл происходящего. То есть это был компьютерный клуб частного лица, одного из НИП ВИС его звали. Вот. И фактически вокруг себя он создал некую семью геймеров, с которыми вот они, в общем-то, главная цель это была игра. Этот владелец, он сам был членом клана, то есть он ездил, участвовал в турнирах, при этом он владелец был клуба. И, соответственно, все, кто в этом клане, это все между собой друзья. Вот. И на этом, конечно, все и основывалось. То есть просто так в него было не попасть, например. Там не было такого понятия, как зарплата. В принципе, вообще не было раньше такого понятия. То есть фактически это тебя принимают в тусовку друзей, у которых есть цель, да, там, совершенствоваться в Quake, выступать на каких-то турнирах и там победить питерцев, например, или там другой московский клан. По такому принципу все формировалось. Вот я в нем реально вырос уже благодаря тому, что у меня появилось место для тренировок, у меня появились реальные сильные партнеры, с которыми можно было тренироваться. Соответственно, я, конечно, там очень-очень сильно вырос, и лидеры клана могли меня воспитывать как личность, да, то есть там вот это реально как семья, да, там геймерская семья. Почему, конечно, вектор поменялся? Как раз по причине того, что в киберспорт, раньше такого понятия не было, просто во все это дело начали появляться некие такие нотки профессионализма, то есть появилась первая профессиональная команда, появились вопросы о зарплатах, но НИП это семья, там не может быть денежных каких-то вещей, да, то есть этого просто в принципе не было. Поэтому появилась группа игроков, которые захотели большего чего-то именно в киберспорте. Да? Там, опять же, понятия такого еще не было, но вот они увидели какой-то там свет впереди, как стать киберспортсменом, там, профессиональным игроком Quake, чего вообще можно добиться. Есть какие-то, оказывается, иностранные турниры в мире, на которые можно ездить, и там разыгрываются какие-то деньги. И вот, в принципе, появилось, это фактически молодое поколение НИПов. Те, кто были помоложе, те, кто были поталантливые, они потихонечку начали менять свое мышление. И, в принципе, на этом деле Quake клан этот, фактически перестал существовать, потому что старикам это было не то, что не нужно, непонятно. Это было дико, это другая идеология. Вот. И на самом деле та атмосфера, которая была именно клановая, конечно, она, то есть ее вот как для души ее сильно не хватает. Ты понимаешь, что в этом есть некий смысл, у тебя есть некие единомышленники, и у вас нет цели там срубить побольше денег, у вас есть цель друг друга поддержать. Поддержать, реально пообщаться, да, кто там из геймеров, да, там, которые собираются по контрактам, друг друга там первый раз видят, кому они интересны между собой в жизни. А там именно вот поддержка, есть личности, там, от мала до велика, каждый человек в клане это некая личность, которая умеет там делать то-то, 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 то-то. И вот это все вместе как такой механизм, который, конечно, работал. До определенного времени, как только появились эти профессиональные темы с киберспортом, появилась зарплата там, в команде в какой-то, да, в которую мы, собственно, ушли. Вот, конечно, клан на все это дело посмотрел, понял, что смысла нет. Все сильные игроки хотят чего-то большего. У них там загорелись глаза.
и они как бы уходят, да, хотя мы поначалу совмещали. Ну, соответственно, на этом деле клан потихонечку перестал быть таким активным и в конце концов перестал существовать. И это, конечно, очень печальное событие, но это неизбежно, да, тот киберспорт, который нынче есть, в принципе, это действительно здорово по-своему, но это, конечно, уже все другое. Ну, вот действительно про каждого из членов команды можно было что-то рассказать. Виз, как бы, это просто талантливейший, фактически бизнесмен, да, то есть он построил сеть клубов огромную. Он сам запилил, спрограммировал софт, назывался Hasta la Vista Money Saver, который состоял в каждом компьютерном клубе России. То есть Виз это именно такой человек, как бизнесмен, да, то есть он лидер, он там хозяин нашего клана, и он при этом еще и я помню, сделал Tetris Arena проект. Тоже сам, по-моему, запилил. Такой был сайт, как бы Tetris Arena. В него рубились все геймеры. Ну, не только, естественно, гораздо... То есть, вот он постоянно каждый там какой-то период времени что-то изобретал, выпускал. И это, как правило, было коммерчески успешно для него лично. То есть, фактически он там, не знаю, я думаю, он миллиардер, да, там, должен был стать. И это никогда не воспринималось как, не знаю, там... как что-то как зависть, как что-то. Он был гораздо старше нас всех, то есть он был взрослый дядька, мужик, бизнесмен, который умудрился собрать вокруг себя группу вот таких, как он называл нас, и мы сами назывались отморы, которые пуляли в кулачок, как бы и всем было офигенно по-своему. То есть, как бы статус Виса у всех в глазах был, конечно, просто там. То есть, вот это уровень, это вот наш лидер, который еще и... Мы знаем, что завтра клуб не закроется, мы знаем, что завтра еще появится 5, и мы сможем получить такие-то возможности. Это касательно Виса. Был, соответственно, Питон, который был репортером клана и писал какие-то классные креативы, в том числе вот его история Quake всея Руси, там, про всю историю, то есть красочно описывал, тоже как бы персонаж культовый, он постоянно ругался с ДДТшниками, с Куки, они постоянно там друг другу посылали, лезли драться, то есть это тоже, такой персонажище. Были вот два игрока АХ 3D Bug, это просто очень сильные игроки, которых позвали, то есть НИП первоначально из 2 кланов сформировался, произошло объединение, а потом уже некоторых ребят начали зазывать. То есть, приглашать, как и меня позвали, за какие-то игровые заслуги. Вот были 3D Bug АХ, они такие, мощь клана по игровому направлению. Был я, да, там дуэли, какие-то сайты. У меня был там сайт PS Nipru, тоже очень популярнее, чем сам Nipru. Вот, соответственно, какие еще были интересны? Был ГЛ, НИП ГЛ. Это мажор с очень богатыми родителями, и все этим всегда наши пользовались, но при этом он не был никогда испорчен, то есть это всегда было тоже как уважение, что здорово, что он есть, он нас там кормил, катал на машине, это всегда тоже была как часть семьи, вот у каждого своя роль, статус, но не было никакой не знаю, оценки, кто есть кто есть ты. Даже самый захудалый чувачочек, да, там молодой, он был там некой личностью. Соответственно, всегда было огромное уважение друг к другу. Все вот за этот тег держались, понимали его значимость. Был Noise, это тоже человек. В принципе, все, кто там были, они, не затерялись. То есть люди, да, там, вернее, не были в клане, а какую-то активную деятельность проявляли, они потом, соответственно, себя дальше продолжали реализовывать в том же духе. То есть клан им давал возможности в рамках клана что-то такое мутить. Нойз был там таким организатором, тоже там голова, идеи какие-то там.
Кого я еще запомнил? Был вот Марчелло, это нынешний активист, как бы, да, там он, по-моему, Эпицентр, как бы это его проект, насколько я знаю. Он там SEO. То есть это супер турнир Эпицентр, там с $500 000. Там он глава, как бы. Вот. Он, соответственно, из НИПов. Он был, причем НИП Junior, по-моему, или НИП 2, то есть младший состав НИПов. Вот у него был ник Кал 911 тогда. Вот, и мы с ним в одной команде играли там в 98 году. То есть мы друг друга знаем с 98 года. Соответственно, вот тоже он всегда был ярок. То есть всегда что-то там как-то себя проявлял. Позднее там пытался быть журналистом киберспортивным, но в итоге вот он вырос в человека, который рулит проектом Эпицентр. Кто там у нас был? Был Нипаса, который прославился своей песенкой «Гимн Нипов». Он фактически был управляющим клуба Астолависта. То есть он был, по-моему, сначала сисадмином, потом, стал именно, когда клубов стало много, он стал управляющим то ли всей сети клубов. Кстати, вот ВИЗ, как я сказал, он как бы число проектов, которые он придумал и вывел на какой-то уровень, лично меня, как человека, который тоже любит что-то придумывать, и в его случае меня просто поражает, и все они коммерчески успешные. Последнее, что я видел, я вообще был в шоке, он, оказывается, один из первых в России запустил аэровидеосъемку. То есть вот эти вот дроны, которые нынче популярны, да, для съемки с воздуха, он это лет 10 назад этот дрон сконструировал и начал продавать, и у него съемки каких-то там для правительственных проектов. Вот, то есть он с этими дронами балуется. У него все, при этом все у него это как игра. То есть он там прется, ему прет. Он, по-моему, закончил то ли МГИМО, то ли, не знаю, МГУ, то ли, короче, какой-то очень серьезный факультет. И это реально у него в голове все это есть. То есть сейчас он уже, я не знаю, сколько ему лет, там 45-50, то есть он уже взрослый дядька. Но вот недавно я видел, что вот они, вот это вот, у него все Аста, то есть Астолависта Манисейр, и вот это Астакоптер. Вот они этими коптерами, как бы, то есть придумали, делали, создавали. То есть, он очень крутой дядя. Это вот, в принципе, остальные уже так поменьше, я так лично знаю. То есть, соответственно, вторая волна – это игроки, это Nip Power, с которым мы много играли в Q3 позднее. Он как раз тоже был приглашенным как бы игроком из другого клана. Тоже внутри как бы клана личность со своими фишечками. В 98 году, конечно, я ничего из себя такого значимого не представлял. В том числе потому, что я тренировался в одиночку, как бы в клубе Орки с ноунейм соперниками. То есть я все... я не знал, что вокруг вообще происходит. И я все изобретал сам. То есть тактики, вообще пытался понять, как играть. Но на этом, как бы на том, что я напридумывал сам себе, я умудрился вот на первом же турнире с какими-то соперниками выстрелить. Обыграть там нескольких соперников, почти там в топ-3 войти, после чего меня и взяли. Дальше я уже стал развиваться как бы среди всех, стал гораздо более многосторонним игроком. Вот, но в принципе закончил я более-менее на мажорной ноте, то есть период, с момента, как я попал в НИП и до того, как бы Q2 ушел со сцены, в принципе, именно Q2, он достаточно небольшой, то есть там, мне кажется, полгода. Там, может быть, меньше года, длился вот мой период. Вот. Но за это время мы выиграли достаточно много турниров по Москве, по России. И мой последний турнир стал как раз дуэльный в Питере. Quake был, по-моему, в августе. А я в июне ездил один раз в Питер и участвовал в 2 дуэльниках. За 2 месяца до Quake. И я там 2 раза 5-е места занял. То есть я, как бы проиграл всего там, грубо говоря, по разу. Вот я слил пилючку на DM1 в хлам. Вот. И второй турнир тоже проиграл. Как бы 2 5-х места.
Соответственно, ну, то есть это другой уровень. И после этого как раз 2 месяца я с Ахой тренировался и вообще переосмыслял. И вот поехал еще раз в Питер. Там разыгрался титул как бы лучшего дуэлянта России. Как бы я его выиграл, ну, не знаю, уверенно, не уверенно, но в принципе вопросов не было, да, то есть как бы там тут все свои игры я выиграл как бы уверенно, да, то есть занял первое место. На турнире не было ни Пахи, моего главного конкурента в Москве, с которым мы постоянно дуэлились, и у нас были, в принципе, на равных, да, то есть, ну, может быть, небольшой мой перевес на большем количестве карт я выиграл, то есть, я обыграл его на DM1, на ZTN, на одном из ZTN, и, по-моему, еще на DM5, а он меня обыграл на DM3 и на еще одной из ZTN. Но по картам у меня был перевес, но в целом вот мы равными были, он на турнир не отказался ехать, сказал, что слишком большая конкуренция, мне типа, ты едешь, вот ты иди выигрывай, борись. Вот, а на турнире я не встретился с Гребняком. Это был мой главный фактически конкурент, на самом деле не Пеле, а именно Гребник, потому что я на него равнялся, для меня он вообще был таким неким идолом. Вот самый умный игрок, которого я как бы видел, пока как бы сам вообще на какую-то ступеньку не поднялся, вот, а Гребник просто в тот момент ушел со сцены, да, если бы он остался, может быть, он бы для меня и был всегда самым там умным, самым на шаг впереди, но потом как бы я стал так думать о фаталите. Вот, и вот с ним мы не пересеклись по сетке, он проиграл как бы другим игрокам. Тогда турниров было мало, в целом вот таких глобальных. И в принципе, это сейчас можно там посудить, если прошел QuakeCon, можно посудачить, что там Лексер не встретился с Кулером, встретится в следующий раз. А тогда это был вот разовый турнир. Вот как все оно произошло, так и произошло. И никого уже не волновало, кто там кому проиграл и с кем не встретился. Там не было других возможностей, другого турнира. Вот есть здесь сейчас, покажи, что ты можешь, не показал, ну извини, все, не будет как бы второго шанса. Соответственно, я приехал в Питер. Первые игры у меня там был групповой этап, потом плей-офф. Первые игры у меня как бы были такие со скрипом, в том числе и в Спиле, по-моему, в группе играл или в полуфинале. Но в финале я выиграл легко у Сида. Собственно, я даже, ну, вообще не был... У меня был тогда главный плюс вообще в целом. Я мог выдать все, что я могу и знаю и умею. То есть я даже не смотрел, что вокруг происходит. Об этом просто не думал. Вот. Потом я, конечно, стал заморачиваться больше. Вот там я просто выдал все, что могу. Мне было вообще по барабану, с кем играть, кто там, что. Вот. То есть, в принципе, образца того года, конечно, это был такой игрок, ну, как бы не подвластный каким-то там, не знаю, проблемам, нервам. Вот. И способный показать свою лучшую игру. Потом у меня эти качества потихонечку начали уходить. То есть появилась какая-то ответственность за результат, как бы появились нервы, появились переживания. И, конечно, я помню, как я играл на том турнире, это был, конечно, идеальный как бы вариант. С точки зрения, там, пришел, показал все, что ты можешь, забрал первое место, все, ушел. И, ну, много было тогда турниров по Q2, которые мы вот так в таком же ключе выиграли. Начал я играть в 98-м, и прям сразу меня проперла тема сайтов, то есть клановых страничек тогда это было. Ну, тогда других сайтов не было личных. Вот, соответственно, как я начал играть в 98-м, я стал вести какие-то сайты. Они были популярны в Quake-тусовке. У меня был портал PS сначала Nip.ru, потом PS Chaos.ru, потом свой уже. Соответственно, в 99 году я попал в НИП. 98-99. В 98-м я познакомился с Куки. Он сидел в клубе МТФ на Курской. Я играл, по-моему, тогда только в Ворках. Начал как раз смотреть, что еще есть вокруг. Ходил за Куки, уговаривал его на DM1 со мной сыграть. Он меня посылал все время, потому что его бесит дуэли и DM1. Я ходил, он полосъедин. Вот.
Но так мы с ним познакомились. Соответственно, потом я попал в НИП. В НИП мы выиграли, соответственно, тимплей российский 4 на 4. Я выиграл дуэльник Quake Ring, потом началась эра Q3. И с какого-то момента мы стали сотрудничать с Формозой, они обратили на нас внимание, и как раз появился клан НИП Формоза. То есть мы вроде как были еще НИПами, но у нас появились там какие-то, по-моему, зарплаты небольшие, как минимум поездки нам начали оплачивать, раньше такого не было. Раньше поездки или сам, в Питер съездить не так дорого, хотя если ты студент, то дорого. Но у нас они именно появились там на турниры, которые не только в Питере. Соответственно, с того момента я как раз в Формозе я придумал сайт, уже портал eSport Games. Причем я придумал его, когда мы, по-моему, летели с Бвека после победы на Бвеке, и мы должны были его делать. Я Power Devil, по-моему, или вообще между, все вместе. Инициатива была моя, я им сказал, что за этим будущее, давайте делать суперпортал. Вот, по приезду они сказали, нафиг мы не будем, мы не хотим вкладывать выигрышные деньги с Бвека во все это дело. Я сказал, ладно, буду делать один. Тогда же я организовал турнир, назывался Quake Elite 2K. Заплатил свою штуку баксов из кармана на призовой. Опять же, подразумевалось, что мы будем все вместе и вкладываться в сайт и проспонсируем турнир. Они в последний момент слились, но я бросать не стал. Вот, сделал этот портал, и как раз вот он как раз и был популярный, то есть у него там на 2000 год ходило 5000 человек в день уникальных. Это было по тем временам это достаточно популярный был ресурс. В 2001 году из Формоза уже тогда, то есть от НИП мы фактически отделились, в связи вот с этой, старички клана, они сказали, что нам все это нафиг не нужны, вот все эти Формозы, все это то, что вы мутите, мы хотим душевности, без грязи, без денег и так далее, поэтому хотите, занимайтесь, никто не обидится, сам проект НИП мы замораживаем. То есть нас никто никого не выгонял, никто ни с кем не ругался, просто они целенаправленно сказали, что НИП тогда больше не будет существовать, он должен быть именно таким, как он был, для души. Соответственно, на рубеже 2000 года и 2001 я остался... У меня был проект, я играл в Quake 3 дуэли, то есть я там стал номер один в дуэлях в России по Q3, 1-2 с Пеле. Сначала я был в топ-3, потом я все-таки стал больше выигрывать турниров дуэльных, практически все дуэльные. Съездили мы на Бвек, стали чемпионами Европы по Q3. Потом появился C58 проект. И как раз на тот момент я был игрок, я был деятель в киберспорте со своим порталом, но я его не тянул. То есть я знал, что я хочу сделать, я знал, как сделать это популярным, как понравится людям, что писать, о чем, в каком ключе, чтобы всем было классно. Зачем это делать и как это выглядит в жизни с точки зрения поддержки такого сайта, у меня понимания не было. Зачем мне было понятно, как можно большему числу людей нравилось мое детище. Но это стало очень дорого, для меня это стало неожиданностью. И вот в начале 2001 года я закрываю свой проект, вот просто не думая, по щелчку пальца, потому что я устал его тянуть. Я думал, что я просто буду делать классный контент, все будет классно, все будет расти, но за это надо было платить очень много денег, просто за счет того, что там есть трафик, много трафика, скачки, демки. Это оказалось очень дорого. Я закрываю свой проект уставший, и у меня в моей жизни появляется Киберфайт.
Киберфайт, Димон, Буллет. Соответственно, мы начинаем развивать киберспорт вообще на совершенно другом уровне. Портал полностью я беру себе на откуп. Половину идей со своего eSport-гейма я просто внедряю в этот сайт. И уже с ресурсами, с поддержкой я начинаю развивать киберфайт. И на тот момент я уже понимаю, что как игрок я не осилю. То есть, почему я перестал, не то чтобы выигрывать, а даже, в принципе, у меня из головы ушла задача быть номером 1 в Q3, потому что у меня появилась новая задача, чтобы сайт Cyberfight.ru стал популярным ресурсом. Это была моя главная задача, как это сделать. Все мысли об этом все время, какие-то тренировки, попытки держать свой уровень. Но у меня в голове был только киберфайт, только портал. Как игрок я начал сдуваться. Все больше проигрывать, все больше конкуренция усиливалась. И вот сколько года 3-4 я делал из сайта некий мировой такой ресурс. В смысле, конечно, был всероссийский. Но у нас была английская версия, и в целом о проекте знали все в мире тоже, кто интересовался Quake в первую очередь. Примерно в 2004 году мы немножко поругались с Димой, потому как в проект начали приходить большие деньги, реально. То есть до этого у нас было спонсорство Телефон.ру компании, она все оплачивала. Потом появились заработки, Телефон.ру отпочковалось, то есть все разошлись. Там у Димы все было, все по-доброму, все нормально. Это его друзья были, Телефон.ру, и он сам в этой компании работал. Вот, в Киберфайт начали появляться большие деньги, и мне лично стало казаться, что я на том уровне, на каком пришел в проект с точки зрения своего статуса, финансов, я на нем и остаюсь. То есть у меня никаких перспектив вроде как и нет. Но я вижу, как у Димы, то есть он стал другим Димой немножечко, но опять же, я просто остался на старом месте. Вот у нас на этой почве начали возникать терки. Я в один момент просто ушел, то есть я сказал, что Дим, все, я ухожу, мне не нравится, мы друг друга немножко пополивали грязью, ничего такого, сверхличного. Я на тот момент уже начал, я с 2001 года начал писать всякие колонки, то есть меня заметили как игрока сначала во всякие игровые журналы, не игровые, сначала был хакер-журнал. Вот, мне дали колонку в месяц, несколько страничек написать про киберспорт. Я примерно с 2001 года, по-моему, начал активно вообще вливаться в эту тему печатной журналистики. Меня реально учили писать, то есть прям занимались со мной, объясняли, как надо, как не надо. Вот, и к моменту как раз 2004 года я ввел достаточно большой объем вообще контента такого. Это был тоже мой существенный, существенный на тот момент для молодого пацана доход от всяких статей. Вот. И как раз к моменту, когда я уходил из киберфайта, у меня, соответственно, было уже предложение заниматься чем-то более стоящим. То есть я начал в журнале «Страна игр» вести полноценную рубрику. Соответственно, у меня появился реальный доход, который мне, в принципе, на тот момент устраивал. Вот я вообще пошел по этому пути, начал развиваться как журналист, начал ездить на какие-то мероприятия, начал писать про игры в целом, про шутеры, естественно. Вот. Но играть я на тот момент уже окончательно, в принципе, перестал, потому что, невозможно сосредоточиться на нескольких вещах. И в 2005 году, по-моему, может быть, конец 2004, я не помню точно год, как раз в издательском доме, где я работал, появилась идея делать журнал про киберспорт. Рубрика на тот момент разрослась. Я вел эту рубрику уже в 5 журналах нашего издательского дома. Везде по чуть-чуть. Где-то побольше, где-то поменьше, где-то 2 странички. Но в целом это был некий объем. И вот решили, давайте делать журнал. И вот 2005-2006 год я уже полностью переключился на создание журнала.
Ну, играть я себе... Ну, уже у меня как бы все цели по играм давно закончились. Ну, реально они где-то в 2003 году закончились, когда я как бы переключился на киберфайт полностью. Вот. И где-то примерно 2 года, ну, включая подготовительный процесс, я работал над журналом «Киберспорт». Это, конечно, самый как бы крутой опыт в моей жизни, потому что я был достаточно молод тогда, и мне доверили очень серьезные ресурсы, и поставили очень взрослые цели, то есть там прибыль, тиражи, как бы реклама, а я, ну, как бы с улицы пришел, можно сказать, вот с точки зрения какого-то менеджера. Я просто там играл, и мне нравилось там колоночки писать. Ну, как бы я не... Как бы все свои задачи в жизни, которые, в принципе, передо мной возникали, как минимум, я никогда не отказывался. То есть, вот мне самый вот первый интересный момент, все, что у меня в жизни происходило, оно все происходило случайно. У меня не было ни одной запланированной вещи, какой-то вехи, какого-то поступка, проекта осознанного. То есть, там в страну, в хакера я попал случайно. На турнир перед тем, как я попал в клан НИП, я попал случайно. Я пришел посмотреть, мне сказали, хочешь сыграть? Я, конечно, хочу. Занял там 4 место, иди в НИП. А в страну игр я попал случайно. Кто-то там увольнялся, сказали, вот полосы возьмите. В киберфайт, ну, по-своему тоже, да, я взялся ниоткуда. Фактически. То есть, какой-то чел что-то делал, раз что-то встретились, пообщались, бам, все, я тяну киберфайт. И много у меня есть таких примеров, где, ну, просто у меня не было таких планов что-то такое делать. Все оно так происходило, и я всегда как бы соглашался. То есть, я всегда понимал, что какая бы эта сфера ни была, как бы, ну, более-менее близкая, честная, адекватная, интересная, но она, быть может, мне была вообще незнакома, я всегда брался. Соответственно, так было в журнале «Киберспорт». То есть, я вообще лез в какую-то бездну, да, там. Я, как правило, не понимаю вначале, что вообще делать. То есть, ну, на следующем месяце я выпадаю из жизни, сижу, включаю иголки в голове и сижу, думаю, что придумать. Всегда можно как бы что-то придумать крутое в любом месте. Вот, 2 года мы проделали этот журнал, потом он закрылся по там, финансовым причинам, в том числе не только журнала, а и издательского дома в целом. Там несколько журналов закрылись, наш в том числе, как молодой, как нишевый. Вот. Для меня это было как бы серьезное разочарование, потому что я вышел на некий уровень, мне все это очень нравилось, я очень себя хорошо чувствовал как бы, с точки зрения обеспечения как бы, ресурсов, то есть и бац, по щелчку как бы, пальца это схлопывается. Не по моей как бы, прямой вине, да, то есть я делал ну, все, что мог, на 300% больше, чем я мог. Вот. И людей вокруг себя собрал редакцию тоже таких же фанатов. Но как бы ничто не вечно. Журнал закрылся. Для меня это был удар. Не только для меня, для большого количества людей, кто в нем работал. Это было несколько неожиданно. Вот я вообще понял, что я не хочу больше не иметь дела в принципе с киберспортом. Ну, по причине неудачи крупной. И я ухожу случайно в автомобильный журнал. Тоже вот типа сидим там. У нас была в Геймленде футбольная команда. Из разных журналов как бы собирались люди, играли в футбол. И я как-то с одним из пареньков, он главный редактор автомобильного журнала был. И у меня там неделю назад закрывается журнал, а у нас футбол все равно по расписанию, неважно, что там закрылось. И я говорю, слушай, вам не нужны типа редакторы в машинке? Я типа, мне что-то прикольно, там машинки. Он такой, да, нужны, как раз завтра выходи на работу. Бам, я в машинах не понимал вообще ничего от слова вообще. Я знал, что типа есть руль, там какие-то педальки, там. Но у меня была машина на тот момент. Ну, как бы для меня это было вот так вот. И я на следующий день выхожу выпускающим редактором журнала. Макси Тюнинг он назывался. Вот. И я как бы начал изучать, вникать, там, перечитал кучу литературы автомобильной, как бы начал свое какое-то видение вырабатывать. Проработал там какое-то время, и потом, ну, мне стало немножко скучно, да, техническая сторона, плюс я там, занимался такими организационными моментами в этом журнале. Я сам листал свой журнал, и мне нравились фотки машин. Я подумал,
а ну его нафиг, все. Мне нравится фоткать тачки, я понял, я хочу попробовать. Я купил фотоаппарат, начал фотографировать, ну, пытаться. И на последующие, получается, уже 10 лет это стало моей как бы главной профессией. То есть мне настолько как бы понравилось, оно у меня стало получаться, у меня тоже там свое видение выработалось. Я стал заниматься автосъемкой. И вот, ну, в принципе, успешно. То есть у меня есть определенный уровень, я там заработал определенные на этом деньги, у меня есть стабильность, то есть уже вот 10 лет. У меня нет, в принципе, вообще времени снимать что-то еще. То есть мне не нужно там снимать всякую херню, типа там, свадеб, каких-то там праздников. Ну, то, что мне не нравится, и не нравится очень многим фотографам. Мне это вообще нафиг не нужно. Мне хватает автомобилей просто вот выше крыши. Соответственно, лет 5 назад я фактически тоже случайно по своей инициативе в своем журнале, где я работаю, я сказал: ребята, давайте видео снимать. YouTube-канал у нас какой-то там есть, типа мертвый. Я говорю: знаете, я вот знаю, что у меня есть на фотоаппарате кнопку видео снимать. Я, правда, ни разу не нажимал, но можно я попробую? Мне сказали: хочешь, пробуй. И с той поры я нажал на эту кнопку, посмотрел, поизучал, почитал. С тех пор я стал заниматься видеосъемкой, тоже все это как бы изучать. Все свои как бы видения, картинки, фото, которые я развил, я стал переносить на видео. Изучил монтаж, изучил как бы нюансы операторства. Вот, и начал развивать там YouTube направление, там планшетное направление в нашем крупном как бы журнале, в котором я работаю, Авторевью. Соответственно, и реально как бы очень сильно мы развили видеонаправление. Сейчас у нас там куча видео снимается, ну, не 3 уже оператора, включая меня. У нас как бы это самостоятельная боевая единица. Вот, а я, соответственно, научился всем как бы возможным таким на нашем небольшом уровне, да, то есть мы не киностудия, мы как бы ютуберы, ну, такие с претензией на качество. Но я как бы в этой нише я, в принципе, многому научился. И, соответственно, дальше я попробовал, вспомнил про игры. Есть же некий киберспорт, Quake, где я там не был 7-8 лет. Я подумал, что, может, что-то хочется видео делать, еще какое-то. Я, ну, посмотрел, что происходит, что есть YouTube, да, там, с Quake, и решил сам что-то делать. Снял какие-то ролики по Quake, какие-то там а-ля мувики, да. Мне всегда мувики нравились. И когда в 2002 году делали мы мувики от Киберфайта, как бы мне всегда было жутко интересно, как это делается. Для меня это казалось... Правда, и сейчас мне это кажется жутко сложным занятием сделать вот классный мувик. Но я даже тогда принимал участие, там фраги подбирал, там сценарий писал. Вот. И здесь я подумал, что я же вроде научился что-то там по видео делать, да, там чуть-чуть. Надо Quake, короче, делать, ну и игровые штуки. Ну и с тех пор я понял, насколько интересным стал киберспорт, игры. Вот. И вот сейчас имею огромное желание весь свой опыт, как бы, который был накоплен там в Киберфайте, в журнале Киберспорт, в продакшене фото и видео, как бы в автомобильной индустрии, в продажах всего этого, да, в продажах себя. Я хочу как бы все это реализовать теперь в киберспорте, где я вроде как осознал, что меня кто-то еще помнит, у меня есть там определенные связи, дружба, вроде тьфу-тьфу-тьфу не испоганенная репутация. То есть я никогда не ввязывался в какие-то мутные проекты, как бы, если где-то там какие-то там нечестности, да, там я всегда как бы прямо говорил, что идите нафиг, да, я как бы, мне это не интересно вообще. Я за творчество, я за как бы развитие всегда, да, куда-то двигаться, не просто там бабло пилить, зарабатывать. Что-то надо создавать всегда, надо что-то создавать. Желательно своими руками, да, или своей головой. Вот. Сейчас я все это хочу как бы дальше в киберспорте применить, уже имея какой-то некое понимание вообще, что делать, куда двигаться. Но вот такая вот история. Ну, в ней много как бы разных там моментов было, но вот это уже нюансы, да, то есть для меня самое важное то, что
Я вхожу в нишу с нуля, ну, как бы я вообще, даже у меня нет даже сомнения, делать, не делать. Я сначала говорю «да», а потом пытаюсь себя по максимуму там, на 200% реализовать, и даже у меня нет сомнений, что получится. То есть, я говорю, в автомобилях я не понимал вообще ничего, да, там я стал там писать хорошие, реально там, ну, ценили как бы редактора, как бы издатели ценили как бы мои материалы про машины, им нравилось. В видео тоже, да, там. Я 5 лет подозревал, что вот эта кнопка пишет видео. Конечно, нынче это не так сложно, да, все, как бы, все доступно, все эти камеры, но тем не менее, любая вещь, если ты ее не знаешь, она может быть сложной. Вот, но нажал, все понеслась, как бы. Подумал, проанализировал, где-то, может быть, подсмотрел что-то. Ну, как бы такого типа опасения перед каким-то действием вообще никогда не было. И всегда вот меня это толкало вперед и продолжает. Но сейчас журналы – это прошлый век, объективно, потому что с запозданием, потому что дорого. Дешевле онлайн делать и быстрее. Все хотят здесь сейчас. Ждать никто не будет. Поэтому, конечно, журналу полноценному нынче места как бы не быть. Да, то есть место ему не найти свое под солнцем. Это факт. Хотя лет, наверное... Вернее так, мы делали журнал в достаточно, в принципе, благодатное как бы, время. Ну, вернее так, тогда все-таки было зарождение такого действительно высокого уровня киберспорта, и мы тоже в нем участие принимали. Если бы журнал, быть может, чуть позже появился, то было бы больше шансов. Но на самом деле журнал выходил в самое как бы, хорошее время, и закрылся он как бы по причинам не связанным, да, с самим журналом. То есть это, грубо говоря, конкретные проблемы конкретного дяди, да, владельца, которому там, ну, большие амбиции, захват всего мира. Если что-то не получается, значит, надо закрывать как бы слабые звенья. Да? Мы не были флагманом издательского дома. Журналов про киберспорт на рынке не было. Это был первый опыт для всех, для рекламодателей, для читателей. Просто для любого геймера, да, печатная какая-то хрень с картинками, да, ну, как бы надо пощупать немножечко, надо немножко, чтобы он поработал, к нему хотя бы привыкнуть, да. У нас как бы фактический период, ну, когда журнал выходил, это было там 6-7 месяцев. Плюс там год подготовки. Ну, не год, полгода подготовки. То есть, фактически 1,5 года все это дело было. Ну, естественно, за такой срок невозможно там стать хотя бы мини-флагманчиком как бы в своей какой-то нише. Все-таки, ну, сайты, да. Это, ну, это то же самое, что спортивные издания. Ему тяжело в любом случае бороться по оперативности с онлайн. Поэтому сейчас, по-моему, журналов про спорт тоже как бы особо нет. Но мы все-таки тогда все равно были единственные первые, и к нам, ну, там год, может быть, нужен был, чтобы к нам привыкли, как-то хоть оценили. Но у нас как бы этого времени не было. Нас изначально там спустя, по-моему, полгода мы делали подготовку. Вот полгода, пока мы это делали, у издательского дома было все хорошо и были очень серьезные амбиции. То, что киберспорт сейчас взлетит и так далее. Они очень сильно верили. Когда мы начали уже выпускаться, у самого нашего издателя появились какие-то там проблемы, да, то есть там... И мы потеряли поддержку вот эту вот, то есть карт-бланш. То есть изначально он у нас был, и по правилам как бы любого издательского дома там ты должен год выпустить 12 номеров, чтобы какие-то выводы хотя бы делать. Ну, просто это была творческая задумка нашего арт-директора. Ну, то есть, в нашем издательском доме разные были форматы журналов, были даже больше и квадратнее, диджитал фото, по-моему. То есть, ну, тогда не было как бы какой-то такой. То есть, ну,
у нас был в целом творческий подход ко всему. Типа, давайте делать такой, давайте. Почему бы нет? Ну, это принципиального значения как бы это ни на что как бы не влияло. Но если провести параллель со спортом, там вообще, да, там с 4 лет, с 5 воспитывают культ как бы отношения к спорту. И здесь именно дело не то чтобы в возрасте, а в том, чем у тебя забита голова. Если она у тебя там 18 лет, да, но если ты не планируешь в МГИМО обучаться на полном серьезе, если ты обычный пацан, да, который там непонятно, что хочет пока, и не нужно пока напрягаться, в принципе, самый правильный возраст, да, ну и раньше, да, там, когда у тебя нет ответственности, проблем и т.д. и т.п., как бы можно очень себя, ну, хорошо, да, там, в любом, на самом деле, начинании себя чувствовать. Вот дальше, конечно, когда появляются заботы, проблемы, голова у тебя уже забита другим, и самое главное, ты чувствуешь некую ответственность за результат, да, то есть ты понимаешь, что если там в 16 лет ты выиграешь, там, не знаю, как там, кто-нибудь Unkind, я не знаю, в каком возрасте, такую-то сумму денег, что для него эта сумма денег? Ничего, он не понимает, что это значит. А в 25 ты понимаешь, о, я здесь как бы могу их куда-то там применить, да, то есть, ну, сам вот этот момент как бы расслабленности и там, показать все, на что ты способен, и как бы подход к тренировкам максимально, да, там, продуктивный, он как бы отходит на другие планы. То есть здесь именно вопрос, то, что у тебя в голове, можешь ли ты, грубо говоря, почему фаталити как бы, ну, достаточно долго, да, там в каких-то был там местах, для него как бы киберспорт это все, это жизнь, он полностью может себя этому посвятить. То есть, ну, идеальный возраст, да, это получается там сколько, 18, 17, 16 лет. Дальше уже у каждого своя история. Сейчас, ну, киберспорт стал профессиональней. Сейчас есть возможность, да, если тебя возьмут в команду, начнут платить зарплату и скажут, все, ты сидишь в этом буткемпе и не думаешь больше ни о чем. Сейчас планка возраста может легко повыситься. Ну, не знаю, там, что там в доте, какие возраста, но в той же контре вот эти вот там поляки, по-моему, они все дядьки уже, да. Но у них все равно, для них это работа, концентрация максимальная, то есть вот тоже я уверен, что там есть люди, которые достаточно возрастные и могут хорошо играть, но у них есть возможность на этом концентрироваться. Раньше все-таки не было вот этого профессионализма в плане зарплат, работы, и люди как бы часто вставали перед выбором или там ставить на кон все всю жизнь и пытаться там этот квейкон выиграть, ну, извини меня, там еще там 100 таких же, и ты уже переживаешь, на тебя все это давит. Или же как бы забить вообще, как там сделали там некоторые игроки, да, там Пеле ушел рано, почему, да, пошел себя дальше искать. Нельзя там и играть, и развиваться в другом направлении. Есть такой, был такой персонаж Ханзон, он и сейчас есть. Это тоже квакер, кудвакер, кутрикер. Потом он был покеристом таким нашумевшим, то есть какие-то там тоже миллионы выигрывал. Я с ним полгода назад, год назад, может быть, мы встречались, там попили пивка в баре, просто пообщаться по душам. И он сказал, что он до последнего с Пеле общался и видел его типа пару лет назад, что ли. То есть до этого Пеле жил на Тибете какое-то время, себя искал, какие-то там вопросы своей жизни решал. Года там 3-4 назад он в Киеве жил, до еще событий, связанных с Украиной. То есть он жил в Киеве. И он приезжал в Москву, они с Ханзо встречались, общались. То есть какие-то там есть нити, но ему как бы все это, весь киберспорт и Quake, ему это все очень уже как бы далеко, поэтому он особо нигде как бы себя не проявляет. То есть, видимо, по старой дружбе как-то они там друг друга находили. Вот. Но вот как-то вот так он где-то там себя ищет, что-то пытается, там живет, там сям. Я так и не смог как бы на него выйти. Но опять же, вот у него он ушел как бы целиком полностью из этого дела и вот затерялся
в большом мире.